Всем привет! Вы на канале Колхозник 59. Сегодня сниму обзор на такой вот камин. Стоит он 1300 рублей. Вот такой вот камин. Он работает от 3 батареек пальчиковых обычных. Или можно подключать там провод микро USB обычный. От зарядки телефона. В комплекте блока питания нет, только сам провод. Провод длиной где-то сантиметров 50. Так, вот сам камин. Вот так вот он горит. Вот все из пластика. Даже это не стекло. Даже вроде не стекло, тоже пластик. Все. С другой стороны ничего нету. Так. Вот. Здесь батарейки. Также они закрываются крышкой. Здесь стоит кнопка. Сейчас включу подсветку, то вам не видно. Так, вот кнопка. Включить, выключить. Так, сейчас покажу, что у него внутри. И вот, кстати, вот разъем microUSB сбоку. Так, сейчас еще размеры покажу. Так, размеры по нижней 27. Так, 27 на... Неудобно на 20. 27 на 20. И ширина... 12. Так, сейчас покажу, что у него внутри. Так, вот это поднимается. Там зажалось. Вот. Так, неудобно. Так, вот я его перевернул. Вот. Там вот это вот стекло и декорация. Больше ничего нет. Основное тут 3 светодиода на ленте, моторчики, платка. Вот включаем. И вот так вот это вот все крутится и работает. Тут моторчик стоит. Тут деревянная палочка. Все на термоклее, блестяшки приклеены. Такая вот конструкция. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Еще буду что-нибудь выставлять. Всем пока.